Ольга Кудиненко за помощью социальных мэж за рик собрала близко миллиона гривен для продвижения необходимого оборудования и леким для онкогрворых детей. Я веду проект таблеточки. Это благотворительная инициатива, цель которой помогать киевскому детскому центру онкогематологии. Многие люди хотят помочь, но просто не знают, как и куда пойти. Поэтому, если хочется что-то сделать, то Интернет этому способствует очень сильно сейчас. Проект стал узнаваемым, и им появилось доверие. Люди охотно откликаются на заклики про допомогу. В этом году мы написали список подарков, которые пожелали детям. Такие акции нужны для того, чтобы у ребенка был хороший эмоциональный фон, он был счастлив, потому что ну, хорошее настроение поборет любую болезнь. Для Ольги допомогать другим – это не обязательство, это потребность. Помогать это легко, это не должно быть никаким особым усилием, это просто делиться тем, что у тебя есть. Будет энергия, будет и совет, будет доброе слово, будет и деньги. Почни с себя. Это твоя страна.